Валера подсказал, что уже с правой стороны виден Буджак. Сейчас указатель будет Буджак. Да, вот. Всем буджакцам, кто жил в Буджаке, бывал, гостил, всем большой привет, как всегда, дорогие друзья. Буджак. Да, вот село с правой стороны. Видите, ваше село, дорогие друзья, Буджакское. А вот и указатель. Буджак. Поставили, вижу, ветряные мельницы. Да, 2 штуки. Да. Вот село Буджак. Здесь перед переездом направо, там дальше село Дизгинжа. Гагаузское село тоже. Вот вы слышали, не нуждаетесь, как Валеру слышно хорошо. Вот Дизгинжа. Ой, какое кафе. Ай-яй-яй-яй. Да, вот направо Дизгинжа. Сейчас вот переезд. Видите, вот эти советские, смотрите, занавески еще, занавески в окнах, дорогие друзья. Какая красота. Какая красота. Вот там сарайчик, в нем дрова, и подсобичка. Соба. Сурес времена это место. Да, с Хресом, воно где-то старе, ти знаєш. Валера, місяць тебе набори, а саме все 4. Все три. Угу. Вот мы с Валерой поговорили на болгарском. Вот видите, Буджак закончился, и сейчас начинается. Всем камратовцам, кто жил в Камрате, всем привет. Вот Камрат начинается здесь. Это уже Камрат, да, значит? Пригород Камрата, да. Вот вижу вдалеке знак, вот этот символ Камрата. Сейчас вы увидите его, дорогие друзья. Красивая природа такая, вот она уже южная, здесь по-другому. Вот эти вот деревья, вот эти оливки, видите, такие серебристые. Это как в Болграде. Я очень каждое лето проводил в Болграде у своей бабушки. До 5 лет не знал русского языка. Кстати, вот Камрат, наслаждайтесь. Заезжаем в Камрат. Кстати, вот кухня гагаузская, болгарская, они очень схожи. Турецкая кухня. А збяхни вот Коля, бяха, видни гости, вот Америка, кишиневцы, гагаузская-то кухня. Не більше в Кишиневе? Не. Ай-яй-яй, цимис. Я знал вас. А там витрати і красиво, птичку, фольклор по-народному, килим и бахти. Умичата, облякані, национал, такие вот красивички, такие вот вежди, сычку. Микса такие вам, молодец. 30, 400, ай-яй-яй, и вкусно. И хубову вину, домашнее, вот, насильское гагаузское вино. Хотите там, мы там, давайте домашнее гагаузское, бахти хубову. Да, домашний ляп. Уф.
кто будет гостить в Кишиневе, не знает, где она, я всем покажу. Даже можем сходить вместе. Да. Там музыка, гагаузская музыка, фольклорные одежды у официанток. Очень красиво. Все по-народному. Душевно. Очень душевно. У нас такая подробная съемка идет. Я камеру не выключаю. Вот до автостанции будем снимать все то, что связано с Камратом, то есть подъезд к центру. И, конечно, когда будем выезжать, я тоже... Вот советская остановка. Еще сохранилась. Подсказал вот с левой стороны, как красиво такая гладь Камратского озера. Ай, какая красота. Очень красиво. Очень. Кто давно не был здесь, я думаю, будет приятно посмотреть это видео. Сейчас слева будет стадион большой, его достраивают еще под Евростандарт же. Очень большой стадион, Камратский, красивый. Сейчас он слева вот там будет начинался стадион. Он как бы выжил. Недавно построенный, да? Да-да-да, Евростандарт Турки с помощью турков. Турции. Ага, вот он, вижу, вот стадион. Еще достраивают даже. Вот видите, стадион какой. Да, огромный. Ого. Да, все красиво. Большой. Турки помогают. Ой. Вот еще с Советского Союза молокозавод, Валера подсказывает нам. Вот эти строения тоже советского периода постройки. А я купил, кстати, Валера, недавно 2 раза уже в нашем магазине. Смотрю, сочник. Смотрю, такая форма, как в советское время. И взял, сфотографировал там это этикетку. Тараклея. Сочник, вкус советский. 1 в 1. Но посмотрел, что за фирма делает. Там какая-то, указана какая-то транспортная фирма. Милина. Милина? Да. Ну, прелесть. Большая фирма, она очень как бы распространилась по Молдове. Ага. Есть и в Новых Аненнах, Милина, и, короче, очень расширилась. Молодцы. А Милина это, да. Новое оборудование с Германии все привозили, булочки, все, хлеб там. Но вкус у них вот советский образец, ГОСТовский. Этот сочник прямо, ну, 1 в 1, тоже припудрен так пудрой. Вот эти форма, загиб, все 1 в 1. Очень, ну, чтобы вы знали, что означает Милина, это болгарское слово, это плацинда. Плацинда, но кто русский, я для русских не знаю, как сказать, что ассоциация у русских. Но это только надо пробовать. Это молдавские плацинты, болгарские милины.
И уже в самой Болгарии это называется Баница. Баница. Но та Мелина, которая у нас с юга, это другая Мелина совсем. Баница ничего не имеет общего, потому что наши бабушки, тети, они тесто катали вручную. Помню, у меня бабушка этой качалкой такой вручную, такие тоненькие листики, скалочкой, да, тонкие. Потом я видел, как они закручивают, первый раз в жизни было откровенно, ставят на простынь, поднимают край, и она так, когда крученые, а нас вообще-то делали такую квадратную. Так и так ее делают. Мелина, настоящая Мелина, она квадратная, вот в духовке, электрическая, советского образца. Вот уже и автостанция Камрадская, мы приехали. Сколько будем стоять, Валера, здесь? 5-10 минут. 10 минут. Кто, да. Вот автостанция Камрад, дорогие друзья. Так. А у них сзади там, да? Да, Сзади. между этими зданиями. А, тут можно тоже пройти, помню, да. Вот. Камрад. Все, мы отправляемся дальше с Камрадского автовокзала на Чодерлунгу. Там будет отстой 20-25 минут. Как всегда, там красивая автостанция, да, вот это наша, да? Да, вот. Отправляемся с Камрадского автовокзала. До свидания, Камрад. Вот нам помахали.
Чедерлунга 34 километра. Выезжаем потихоньку из Камрата. Вот указатели у нас налево. Чедерлунга наша 34, Вулканешты 82. Вот уже и машины с болгарскими номерами, видите, БГ, поехала Audi СВ. И вот красивый указатель Винария Тамай, Винекс Тамай, 18 километров.